Лето в этом году балует время от времени прохлады, участились осадки. По словам специалистов, таких перемен в климате не наблюдалось давно. Это влияние циклонов. Маусым шілде айларында 10 шақты күн жаңбыр жауды. В общей сложности с началом лета по области в июне-июле 10 дней шли дожди, в июне 3 дня, в июле 6-7 дней. Дожди ожидаются до 19 июля.